Чайки гнездятся колониями. Эти птицы довольно неприхотливы, питаются морской растительностью и земляными червями, которых нет недостатка. Очень часто этих птиц можно увидеть вокруг рыболовных траулеров. Они кружат в ожидании вкусных отходов, которые после первичной обработки улова выбрасывают за борт. Тупика, имеющего необычный цветной клюв, прозвали клоуном и морским попугаем. Это птица-ныряльщик. Она хватает клювом сразу несколько рыбок и спешит накормить своих детей. Кайры, птицы, похожие на пингвинов, гнездятся на обрывистых берегах побережья Северной Европы. Кайра откладывает лишь одно яйцо, причем одинаковых по цвету яиц не бывает. Это очень удобно, так как птицам, возвращающимся с рыбной ловли, легко узнать свои яйца. Лосось без труда преодолевает расстояние в 3000 километров. Прожив 4 года в реке, лососи предпринимают длинные и опасные путешествия к морю, чтобы провести там от 2 до 3 лет. А потом рыбы возвращаются в пресноводные реки к местам своего рождения. Совершив длительный путь и отметав икру, лососи погибают. Родина угрей – Антильские острова. Морские течения выносят мальков к берегам Европы. Путь угрей продолжается 3 года. Они направляются в пресноводные реки, где и становятся взрослыми. Для метания икры угри вновь возвращаются в океан. Морская свинья – сородич дельфина, только без клюва. Как и дельфину, морской свинье приходится подниматься на поверхность, чтобы сделать глоток воздуха. Туловище морской свиньи немногим меньше человеческого тела.